Решила заказать самоклеющиеся панели для кухонного фартука на Wildberries в виде мрамора. Получается недорого для отделки, даже для большой площади. Панели очень легкие, работать с ними не составит никакого труда даже новичку в ремонтном деле. По своей прочности и водостойкости они ничуть не хуже обычных глянцевых ПВХ-панелей, а смотрятся намного эстетичнее. Неплохо, правда? Очень даже красиво и стильно получилось. А если учесть, что за саму работу я не заплатила ни копейки, так как выполняли ее с мужем, то представьте, сколько я сэкономила денег. Если вам понравится, артикул панели в описании.